Плохой сон ожидает 34 тысячи северодвинцев. Дело в том, что они нарушили закон. Сегодня истекли сроки уплаты имущественного, транспортного и земельного налогов. Теперь за каждый день просрочки налогоплательщикам будут начисляться пение. Неприятные сюрпризы могут настигнуть неплательщиков не только на земле, но и в воздухе. Сроки уплаты транспортного, земельного и налога на имущество истекли. После праздника налоговики начнут составлять требования и обращаться в суд. Затем по решению суда долгами перед государством займутся судебные приставы. Так, например, если у кого-то не уплачен транспортный налог, проблемы могут возникнуть с выездом за границу. На таможне должника попросту не выпустят из страны. Под арест может попасть автомобиль или недвижимость. В городе Северодвинске на сегодняшний день должниками являются по налогу по транспортному налогу 14 тысяч граждан, по налогу на имущество 19,5 тысяч, по земельному налогу 116 человек. Заплатить налоги и спать спокойно все-таки еще не поздно. Оплатить уведомления можно и после праздника. Налоговики советуют поспешить, пока не выросла сумма пений. У кого на руках нет уведомления, получить его можно по адресу Первомайская, 3. Сейчас налоговая инспекция работает по новому, более удобному расписанию.